Как подготовить студента к поездке за границу? Используйте переводной метод, гоняя ученика по основным разговорным фразам. Проигрывайте диалоги, представляя разные сложные ситуации. Если поездка уже близко, концентрируйтесь не на массовом наборе нового вокабуляра, а на активизации того, что ученик уже знает. Поездка и путешествие – это отличная мотивация для нашего ученика. Поддержите его в этом, поработайте со стрессом и языковым барьером.